Добрый день. Прежде всего, благодарю вас за то, что согласились на интервью и нашли время ответить на вопросы агентства Аяшера. Интересных тем много, но я хочу остановиться на наиболее важных. Абхазия в тяжелом положении. Мы на дне, на грани. Приходится часто слышать подобные разговоры. На ваш взгляд, насколько положение страны, ее народа сложное? И можно ли с этим что-то сделать? Положение действительно сложное. Критическое, я бы даже сказал, но есть вещи, на которых можно рассчитывать. И я думал, что вот эти критические точки, красные линии, они все еще не пройдены во всех основных вопросах. То есть основные ресурсы государства, они все еще земля, крупные ресурсы вот энергетические, все остальные, точка невозврата еще не пройдена. Что дает основание полагать, что по всем этим вопросам есть способ разрешения. Мало того, хочу сказать, что даже тех денег, которые существуют внутри системы, вполне достаточно для того, чтобы даже если мы не расцветем, то как минимум на вот эту дефицитную часть бюджета закрыть ее хватит точно. И речь идет о эффективном администрировании этими финансами. Вы знаете, не могу сказать точную цифру, но эта цифра, она в несколько миллиардов, выпадающая по разным направлениям. Я уже комментировал от границы до многих вещей, где у нас идет выпадение по спецналогу в результате вот этой контрабандной деятельности. У нас выпадение 200-250 миллионов, у нас там выпадение налоговой части, и вот такие более эффективное администрирование принесет достаточно хорошие результаты. Если говорить о выходе из ситуации чисто экономической, то абсолютно убежден, что есть комплекс решений, позволяющий в течение нескольких лет выйти из сложившейся кризисной ситуации. Сейчас главная задача выйти не в плюс, а из точки, из минусовой точки, вот хотя бы до точки 0. Не вижу непреодолимых проблем. Другое дело, что надо иметь некий план у нас имеется, и поэтому я думаю, что ситуация хоть и кризисная, но выход из нее имеется. Одна из главных проблем, которая не дает развиваться нашей стране – коррупция. Об этом зле, поразившем наше маленькое государство, люди говорят чаще всего. Мой вопрос – готовы ли вы на жесткие меры в борьбе с коррупцией? Говоря про коррупцию, нужно разделить ее на две части. Есть низовая коррупция, есть элитарная коррупция. И мне кажется, что там условный врач, милиционер, которого кто-то отблагодарил, это не главная проблема. Главная проблема элитарная коррупция, где один чиновник способен в объеме коррупционной схемы забрать ровно столько, сколько может вся страна, вот эти медики, врачи, милиционеры, все вместе. В этом отношении, я уже часто говорил, рыба гниет с головы. То есть можем ли мы сделать так, что крупные чиновники, они создавали крупных схем, которые, когда они создают коррупционные крупные схемы, это сразу сотни миллионов, миллиарды, несколько сотен миллионов, может быть, или миллиарды. Можем ли мы сделать так, чтобы эти люди не создавали вот таких крупных, конечно, можем. И тут вся проблема в системе, это системная проблема. Мы ранее предлагали ряд решений, которые существенно снизили бы коррупционную составляющую. Казалось бы, какая взаимосвязь, но я попытаюсь объяснить. Мы предлагали изменения в Конституцию, которую Конституционный суд, кстати говоря, отторг. Это была возможность инициировать выдвижение генерального прокурора и его должности, и назначение, освобождение только исключительно парламентом. Вот эта инициатива как раз была против коррупции, потому что в сегодняшних реалиях судьба назначения генерального прокурора, который, кстати, должен заводить уголовные дела на коррупционных чиновников, она целиком лежит в руках руководителей исполнительной власти. То есть генеральный прокурор, который завел уголовное дело любое на любого чиновника, он до вечера будет отстранен от своей службы, потому что вопрос о его отстранении в руках президента. В связи с чем вы наблюдаете на протяжении 25 лет не существует схемы, при которой можно было бы привлечь к ответственности чиновников. И мною, и рядом депутатов, вы знаете, не менее 10 крупных коррупционных дел было передано в прокуратуру, но ни по одному из этого дела
Ни по одному, я подчеркиваю, из этого дела даже не возбуждено уголовное дело. Понимаете? То есть, если мы не наказываем своих преступников, а это зависит не от людей, это зависит от того, что генеральный, даже при всем желании, попробовал бы он завести уголовное дело на этого чиновника. Без конца, значит, огромное количество, только парламент провоцирует этих уголовных дел, да, собирает материалы, отправляет в прокуратуру, но никогда Генеральная прокуратура против чиновников исполнительной власти, заметьте, оттуда начинается проблема. Можно, я часто это говорю, можно украсть миллиард, на выходе тебе подарит Lexus. И никаких уголовных дел. Я пытаюсь судьбу этих дел отслеживать. Я ежегодно обращаюсь в прокуратуру для того, чтобы они все-таки возбудили эти дела. Когда человек оправдан, это одна ситуация. Когда не возбуждено уголовное дело, другая ситуация. То есть проблема коррупции начинается внутри системы. Вот так, как я говорил. И пока мы не сможем наладить систему так, что неотвратимо любой чиновник, о преступлении которого известно, попадает под ответственность, а это можно очень просто сделать, мы не сможем побороть никого за коррупцию. Это зло невозможно будет победить. Это проблема не людей, это проблема системы и политической воли руководителя, который должен один раз это сделать. То есть отрезать от себя генерального прокурора, отдать его людям, которые, то есть и на себя создать ответственность. А не получим ли мы, скажем так, неуправляемую потом Генеральную прокуратуру, которая будет немного в другом русле, скажем так, работать? Я вам хотел бы сказать, что в любой нормальной стране появление генерального прокурора для любого чиновника исполнительной власти это, не знаю, огромный страх испытывают люди. И во многих приличных странах развитых президентов и премьеров привлекают к ответственности за использование небольшого количества государственных ресурсов. Они могут, потому что как раз они не должны, вот как раз руководители государства, руководители исполнительной власти не имеют права нарушать закон, закон начинается с них. А у нас ровно наоборот. То есть отсутствие законов, в первую очередь для руководителя государства, для руководителя исполнительной власти, для них закон вообще не писан. Любое устное указание, которые они дают, зачастую идущие вразрез для исполнителя, расценивается как выше норм закона, выше норм Конституции. В этой связи нет, не думаю. Чем опаснее прокурор, генеральный прокурор будет для любого чиновника исполнительной власти, премьер-министра или президента, тем лучше. Контроль за его деятельностью будет осуществлять непосредственно парламент, и вся деятельность его должна быть открыта по закону в том числе. В этом отношении не будет возможности чиновникам исполнительной власти, по крайней мере, если будет приличный генеральный прокурор под контролем парламента, под контролем людей, не будет возможности воровать у крупных чиновников. Если факты известны, они будут привлекаться к ответственности. А сегодня такая ситуация, что даже если привести, не знаю, самого лучшего и самого приличного генерального прокурора, у него нет технической, физической возможности, он будет до вечера уволен. Все, что он говорит, я согласен, естественно, это необходимо сделать. Все вот эти изменения конституционные, надо изменить правила игры. Так как коррупция сейчас на таком уровне, что можно даже заявить, что существует угроза национальной безопасности. Но самое главное, с коррупцией можно бороться при одном условии, когда руководители государства сами не являются коррупционерами, то есть первые лица. Вы прекрасно знаете, значит, если Алмаз Северянович и я в том числе, придя к власти, не будем создавать для своих родных и близких страховые, сотовые, нефтяные компании, если и другие чиновники рангом пониже не будут создавать строительные организации, заниматься приватизацией крупных объектов для членов своей семьи, тогда с коррупцией можно бороться. То есть практика показала, что руководители государства по всем международным нормам, да, когда они этими вещами занимаются, это у них называется коррупция. А у нас здесь почему-то это называется по-другому. Таких примеров множество. Я думаю, перечислять не нужно. Общественное объединение «Общее дело» в конце прошлого года обнародовало документы, согласно которым в Абхазии планируется добыча нефти. Вы говорили о высоких рисках, о потерях, в том числе и экологических, которые понесет государство. Тогда же было ряд публичных заявлений о том, что ни один литр нефти не будет принадлежать нашей стране, и никакой прибыли у государства нет. Общество тогда активно стало против проекта нефтедобычи. Руководство страны, собственно, как и
и экс-президент хранила молчание, никак не комментируя данные соглашения. Так продолжалось почти полгода. Во время предвыборной кампании, которая как раз сейчас проходит в Абхазии, экс-президент Александр Анкваб наконец приподнял завесу тайны и сделал ряд громких заявлений, суть которых сводится к тому, что ежегодно государство недополучило 5 миллиардов рублей. По его словам, этот проект стал возможен с одобрения высшего политического руководства России и должен был быть осуществлен компанией «Роснефть». Мой вопрос: почему, подняв ажиотаж вокруг нефтяного проекта, вы лишили абхазских пенсионеров высокой пенсии, а нашу страну 5 миллиардов рублей ежегодно? Если разбить по вопросам, то, во-первых, представлен аргумент в виде того, что нефть единственное, что нас спасет, то хочу вам напомнить ряд примеров. Кто-то может мне возразить, что это там не в такой ситуации. Я вам хочу напомнить небольшую деревушку, азиатскую деревушку, ныне государство Сингапур, где не было нефти, не было ресурсов, ничего не было вообще. Но эффективный руководитель, один эффективный руководитель, который мог иметь ответственность и придумывал экономические схемы зарабатывания этих денег, у них не было таких ресурсов, как у нас. Я вам напомню и ряд других примеров, где государство не имеет такие преимущества, как у нас. Напомню, например, арабские страны, нефтедобывающие сегодня, которые жили на песках, и ничего, никаких ресурсов вообще. Вообще. Только эффективное использование одного ресурса. Вот скажите, пожалуйста, в стране, в которой они эффективно использовали один ресурс, вот они тоже добывали нефть. Тоже были нищие государства. Вот они его использовали по государственному, и посмотрите, как они живут. А нам, значит, бывший руководитель государства рассказывает про то, что там 70 миллионов долларов увеличат зарплату. На сколько? Еще на 500 рублей? И будет зарплата, пенсия будет 1000 рублей, да? Я хочу спросить у этих пенсионеров, которые Александр Владимирович рассказывает, я так скажу, сказки. Насколько именно он собирается вот добыть нефть и вот увеличить их заработные платы? Будет ли зарплата пенсия достойной, и они будут жить достойно? Или они получат 1000 рублей, потому что если сравнивать с нашим бюджетом, внутри нашего бюджета, это даже, я не знаю, небольшая часть. И, возможно, увеличится ровно настолько. Было 500 рублей, станет 1000. Обещает ли он, что будет добывать нефть и будет там достойная зарплата? Конечно, нет. Что касается самой суммы, 5 миллиардов рублей. Я утвердительно заявляю, что ни о какой сумме 5 миллиардов рублей речь не стоит вообще. Это 2. Потому что сумма налогов, которую они будут платить, будет зависеть от объема добычи. И ранее, чем не будет установлен дебет скважины, одна скважина не способна давать такое количество, чтобы вырабатывать налоги там на 5 миллиардов рублей. Что касается Роснефти, это сознательное уведение вопроса в траекторию от Роснефти, для того, чтобы можно внутри разговора про Роснефть, там человек, обвиненный в крупной коррупционной схеме, в том, что лично он организовал коррупционную схему в свою пользу, по компании Обснойл, рассказывает населению о том, что компания Роснефть, а при чем тут компания Роснефть? Компания Роснефть, я в период, когда мы это обсуждали, я говорил, что в рамках этого разговора не надо упоминать Роснефть, потому что Роснефть транснациональная корпорация, внутри которой есть, Роснефть это политика в большей части. Мы говорим не о Роснефти, а о компании Обснойл и о коррупционной схеме, которую предположительно организовал бывший президент страны. Мы по этому поводу отправили документы. То есть он ездит по населению и, как мы предполагаем, лоббирует свой собственный проект. Понимаете? Это что касается Роснефти. Нет никакого разговора не про Роснефть. Разговор про компанию Обснойл. Теперь, что касается, значит, 5 миллиардов. Я не верю в никакие 5 миллиардов. Это зависит, это надо считать, это будет зависеть от добычи. И одна скважина не способна столько дать. Но у меня встречный вопрос. Даже если предположить, что это 5. Почему не 50 или не 100? Я спрашиваю, почему не 50 миллиардов или 100? Потому что грабительский договор подписали, внутри которого там они будут платить не 100 миллиардов рублей, а там 5 миллиардов. Где доля предприятия?
Где доля народа, где доля государства. У нас есть ресурс, на котором мы могли... Вот я должен еще раз подчеркнуть, что я, например, как человек, противник нефтедобычи, потому что мы живем в уникальных условиях, внутри которых мы могли бы... У нас есть достаточно крупные ресурсы, на которых мы могли бы разбогатеть. Но мое мнение не конечное. Предположим, завтра может быть референдум и будет проведен, и люди скажут да за нефтедобычу. Я буду отстаивать свою позицию до конца, но тем не менее, как бы воля народа, она есть воля народа. Но в этом случае, предположим, государство решило добывать. Ну, народ решил, что надо добывать. В этом случае вы собираетесь нас кормить, значит, подачками. Когда речь идет о налогах, это я напомнить хочу, это налоги всего лишь. Предположим, у вас есть предприятие, фирма, магазин. Вы платите, вы в любом случае должны платить налоги. Можно ли налоги представить как долю государства? Я спрашиваю, если этот ресурс наш, государственный, и мы могли бы на нем разбогатеть, то почему богатеет отдельная группа чиновников? Мы должны довольствоваться там 2, 3, 5 миллиардами, а они должны зарабатывать 50 или 100. Человек, обвиненный в преступлении, ходит по населению и рассказывает, что якобы вы, лично из-за Алмаза Джапо, вы должны, кажется, нет, к сожалению, нет. И еще я бы хотел вам сказать. Я не руководил государством 12 лет. Уважаемый депутат парламента и бывший руководитель государства 11 или 12 лет руководил государством на самых крупных должностях. Был премьер-министром, хочу напомнить, вице-президентом и президентом этой страны. Человек, который, идя во власть, 12 лет руководил, и пенсия осталась 500 рублей, не увеличилась. И снова идет во власть, фактически лично, идет еще раз во власть и при этом рассказывает населению, что мы будем бедны, пока вы не реализуете мой проект. Он расписывается своей не только неэффективности, он и в коррупционности, и в неэффективности, и в том, что он ничего не собирается делать государству. Что камень об камень он не ударит, он придет, и исключительно, что он будет делать, он будет, значит, добывать свою нефть. Это грабительский договор. Жизнь наша на грамм не улучшилась, и мы сейчас хотим заново выбрать его для того, чтобы он мог лоббировать свой проект дальше. Но есть вопросы к Алмазу, который якобы из-за которого пенсия, если бы мы дали возможность бывшему руководителю добывать, совместно, кстати, нынешним руководителям, которые подписывают эти договора, тоже подписывают эти договора, если мы им дадим добывать нефть в эти компании, предположительно их собственной компании, то в этом случае пенсия поднимется еще на 300 рублей. Вот вдумайтесь в это. Если мы им позволим добывать для них нефть, мы получим пенсию, увеличение пенсии на 300-500 рублей. Ну, спасибо, да, пенсионеры должны сказать. И, честно говоря, с большим удовольствием с Александром Золотинским в прямом эфире подискутировал на эту тему. С огромным удовольствием, причем не на 15 минут, а на час, на 2. Я бы их пригласил даже с группой, значит, всей команды обсудить даже не выборы, а конкретно вопрос нефтедобычи, его ближайшее окружение, которое это активно лоббирует. Мы находимся в публичной среде. У него есть аргументы, зачем их рассказывать в деревне? У нас есть куча аргументов. Я приглашаю его к прямому эфиру, прямым дебатам. Не надо отказываться, как руководитель их штаба. Приходите на прямой эфир. Приводите с собой с ваших непосредственно специалистов. Мы тоже придем, несколько человек. Будем аргументы показывать, выдавать. Пусть люди сами оценят, у кого какие аргументы. И еще раз подчеркиваю. Человек, обвиненный в одной из самых крупных коррупционных схем, ездит по населению и рассказывает, что я ничего не сделаю завтра, будучи во власти. У меня нет никаких ресурсов, я собираюсь добывать нефть и платить вам на 300 рублей больше, чем вы сейчас имеете. А больше там и не получится. Что происходит, мы тоже слышим и видим, как обманывают свой народ вот подобными заявлениями. Это, конечно, чистейшее вранье. И вообще, как можно не любить, не уважать свой народ, чтобы вот такими сказками, да, их привлекать. У этих людей нет ни плана, как сказал Алмаз Иванович. Они считают, что только нефть спасет их, если даже эта нефть там будет, если даже они сумеют ее добыть, да. Но мы неоднократно говорили,
на пресс-конференциях, на встречах, что мы не позволим. Когда мы говорим «мы», это значит не только мы вдвоем, не только одна организация. Я думаю, большинство населения страны, которое прекрасно понимает, кому эта нефть принадлежит, кому она принесет блага и так далее. Столько сказано, что но все равно они не могут успокоиться, потому что, по-видимому, у них какие-то есть обязательства. На самом деле для них это палочка-выручалочка, но нашему народу это не надо. Последнее, чем мы должны здесь заниматься, это добывать нефть. А вот про сказки про эти 5 миллиардов, как он сказал, из чего это складывается? Есть какие-то экономические выкладки. Они же еще не знают, какой дебет этих скважин. Еще же не изучены, они не вскрыты. Но на всякий случай, на всякий пожарный случай, этой компании, то есть этим хозяевам, нашим чиновникам некоторым, полстраны отдано на откуп. Ведь у них есть право заниматься геологоразведкой. Вот где они найдут, и там будут добывать. Они хотят вот народ поставить на колени. Естественно, они ничего лучше не нашли, вот как ходить, обвинять, что ваша пенсия была бы давно, не 500, а больше, если бы не Алмаз Джопа, не общее дело и так далее. Но дело в том, что мы этой проблемой занялись вплотную в декабре, полгода тому назад, а причем те 3 года, которые вы уже получали бы. Они даже вот эти сроки не смогли подогнать. Поэтому мы обращаемся к нашим людям, к избирателям, не верьте им. Как можно верить людям, которые, вот как он сказал, 10-12 лет управляли страной, сейчас они ругают нынешнюю власть, что пенсия 500, но они разве не несут ответственность за эту пенсию, за состояние вообще экономики страны, за правопорядок? За все они несут ответственность. Ведь виновата не только нынешняя власть, да, она виновата, но они получили такое наследство. И вина этой власти состоит в том, что они не попытались даже исправить, как они обещали 10 лет. Те 10 лет этого не делали, эти говорили, что мы придем сделаем, и они тоже ничего не пытаются делать. Так же, как и с нефтью. Помните, как они устраивали митинги? А потом раз, вы знаете, занялись этим. Если вы помните, мы предлагали, вот здесь мы проводили пресс-конференцию, всем политикам, кандидатам, партиям высказаться по этому вопросу. Никто не высказывается. Почему, вы понимаете? Потому что большинство из этих людей хотят прийти к власти, как вот эти, которые высказывались, а потом на этом они попались. Да? Мы это показывали всем. Вот видите, как вы меняете свою позицию. Вот поэтому они молчат, никто не высказывается. По-видимому, такая тема очень приятная. Да? Хочется оставить своим детям огромное богатство. И получается, что в этой стране только у наших этих чиновников есть дети, только они любят своих детей, а народ, он никто. Народ это просто быдло. Я извиняюсь, что так говорю, это они так считают свой народ. Мы не считаем таковым свой народ, мы считаем, что у нашего народа есть потенциал. Так дешево их не купишь. Ну а нефть, даже если мы не выиграем, я уверен, что мы им не позволим. Достаточно в этой стране разумных, смелых, умных людей, патриотичных людей, это банальное слово стало, благодаря подобным чиновникам. Вот, мы не допустим, нефти не будет, пускай они о чем-то другом подумают. Они достаточно, да, забрали здесь, у них все, что было на земле, они приватизировали, в основном они, то есть чиновники. Сейчас они занялись недрами. Хотя в Конституции написано, что земля, недра и так далее являются общенародным достоянием и так далее. Они об этом тоже позабыли. Вадим Алексеевич, вы ветеран войны, хорошо знаете их проблемы. Наверняка вы слышали о недовольстве ветеранов ежегодно увеличивающимся количеством участников войны. Они говорят о необходимости чистки списков воевавших, собственно, как и списков награжденных. Займетесь ли вы этим вопросом, когда станете вице-президентом? И вообще, возможно ли этот вопрос разрешить? Возможно. Если мы выиграем, если президент даст мне отдельное поручение, вот. Вы же знаете, как в Конституции полномочия вице-президента расписано. Вот если будет такое поручение, это очень легко сделать. Потому что страна у нас маленькая, и так было мало участников войны. У нас не более 70-80 сел в Абхазии. Это везде были свои подразделения, есть старые списки, можно это все восстановить. Естественно, вот это количество большое ветеранов войны виноваты во многом сами ветераны. Потому что многие командиры не хотели никого обижать, там непонятно по каким еще причинам эти списки ежедневно увеличиваются. Вы представьте себе, и сегодня тоже продолжают награждать людей. Я не против того, чтобы награждали.
Но часто получается, что люди, которые отношения вообще к войне не имели, их награждают. Поэтому такого количества не было. Я вам просто приведу пример, коротко. Началась война. Город Гагра был оставлен. Пицунды возвращаются в Пицунду, и мы собираемся в храме. Первое подразделение, нас было до 25 человек, не более. После освобождения Гагрского района от оккупантов в Пицунде была одна рота, 60-65 человек. И так было везде. Откуда такое огромное количество? И что в Пицунде, если спросить, тем более, к сожалению, очень много людей погибло. После войны многие скончались от ран, от старости, от болезней и так далее. Это очень просто сделать. И в каждом населенном пункте, в городе, в районе эти списки можно восстановить. Такого огромного количества ветеранов нет. Эта проблема имеет как объективный, так и субъективный характер. Субъективный характер – это то, о чем сейчас говорит Вадим Алексеевич, где списки расширяются за счет там командиры заполняют, но есть и какая-то объективная часть. На самом деле, большая часть тех, кто записан ветеранами войны, дело не в том, что они не принимали никакого участия вообще. То есть они какую-то помощь, очевидно, оказывали, кто-то где-то находился, кто-то медикаментами, кто-то, может быть, там, траншеи, кто-то там хлеб. И существует проблема терминологии в том числе. То есть, если мы разделим понятие ветеран войны и участие в боевых действий, то многие проблемы, 90% этой проблемы само по себе разрешится, понимаете? В своем последнем прямом эфире в социальной сети Facebook, который вы проводите довольно часто, в ответ на мой вопрос о расколе, который серьезно поразил наше общество, вы, Алмаз Северянович, ответили, что никакого раскола нет вообще. Но вот мне интересно, почему вы так думаете? Ну, я действительно считаю, что никакого раскола не существует в принципе. Попробую объяснить свою позицию. Многим покажется, что это там странно, но тем не менее. Раскол искусственно организовывается рядом политиков, которые с утра до вечера выходят на улицы и рассказывают про то, что вот это есть какие-то они, есть свои, есть какие-то чужие, враги, почти фашисты, немцы, какие-то, может быть, грузины, и устроят из этого баррикады. Но это небольшая группа политиков, которые это делают. Поверьте мне, вот в нашем случае, в моем случае, Вадим Алексеевич, люди во всех штабах, в каком бы штабе они находились, никакие не враги. Мало того, никакого раскола между собой и ими я не ощущаю. Мало того, я продолжаю все так же общаться. То есть дело не в том, что я готов общаться. Дело в том, что люди сами не ощущают этого. Это номер раз. Номер два. Вот для того, чтобы определить, существует раскол или нет, надо понимать, что в разных обстоятельствах мы разделены, мы никогда не соединимся. Также скажите, пожалуйста, в случае наступления, не дай бог, войны, вы чувствуете раскол этого общества? Конечно, нет. Эти люди собираются вместе и идут осуществлять какую-то общую задачу. Недавно был, может быть, не совсем значимый чемпионат по футболу Канифа. Для нас он оказался очень значимым. Знаете почему? Потому что именно на нем у нас было общей радости. Вы чувствовали какой-то раскол? Конечно, нет. Вы помните День признания независимости? Вы в этот день чувствовали какой-то раскол? Конечно, нет. К сожалению, последние две власти, почему я говорю последнюю, нынешнюю и предыдущую, которая все еще актуальна, последний раз мы вот так активно радовались вы знаете, в момент признания, оба первых президента, и первый, и второй президент, они все-таки часть вершения, и мы все еще про них успевали все вместе общие задачи иметь. И при нынешних, при предпоследнем и последнем президенте, мне кажется, что именно они постоянно раскалывают общество, обозначая людей на своих, чужих, устраивая вот такие. А вот сам народ, вдумайтесь, любые крупные вещи, которые объединяют нас, они действительно объединяют, и не существует какого-то раскола, который не даст нам возможности собраться. Единственное, вокруг разговоров объединяться невозможно, только вокруг дел. А руководители государства не создают и не ставят планку задач о каких-то общих дел крупных, которые бы мы собирались и решали вместе. Довольно часто я слышу разговоры о том, что у нас нет идеологии, у государства нет цели, направления развития, и потому мы как-то просто выживаем. Алмаз Северянович, а вы как думаете? На самом деле государство, когда мы говорим без идеологии, так не бывает. На самом деле идеология существует, другое дело, что она может быть не распространена и не активно
Значит, люди, которые там, находясь в руководстве, недопонимают цели, задачи самосуществования самого государства, может быть, они их не могут тиражировать. Но главная идея вот, государства является это развитие самого государства, развитие этноса. Ничего другого тут не придумано. А форма государства нам нужна, очевидно, в большей степени для того, чтобы мы могли создавать правила, внутри которых, без оглядки на какие-то общие правила. То есть мы способны, юридические формы государства нам нужны для того, чтобы создавать собственные правила, те самые законы, которые позволяют нам максимально эффективно развиваться. Такой небольшой этнос и такое небольшое государство нуждается в том, чтобы могло создавать собственные правила. Потому что если мы живем в рамках другого государства, очевидно, мы не смогли бы создавать сами себе условия развития. И главная, например, идеологическая задача – это сохранение и развитие того, что мы уже имеем, и самого народа, и культуру, и языка, и самобытности, и в принципе самого народа, который это исчезающий этнос, понимаете? Задача не только сохранить, задачи в развитии есть задачи. И эти задачи все еще не сняты, все эти угрозы все еще существуют. И внешняя угроза все еще существует. И нам надо собирать армию милиционного типа, по примеру той, которая у нас была после войны, по примеру Швейцарии. Это что, не задача вам? Завершая беседу, хотелось бы спросить, в случае вашей победы, когда вы станете президентом и вице-президентом, как пройдет ваш первый рабочий день? С чего начнете? Я отвечу коротко. Первый рабочий день пройдет очень по-рабочему. Прямо в первую неделю будет создана комиссия по реформам, которую мы несколько раз анонсировали, и которая будет в открытом режиме работать следующие 3 месяца. И Вадим Алексеевич в том числе, я надеюсь, будет принимать активное участие в работе, которые будут сформированы, базовые предложения будут наши уже готовы, положены. Но почему нужна комиссия? Для того, чтобы в открытом режиме все политические силы, которые имеют предложения по изменению Конституции, они будут предложены ровно через 3 месяца работы этой комиссии, открытой формы комиссии. Эта работа завершается, и новая редакция Конституции, и это не новая Конституция, это новая редакция Конституции. В части? Там во многих частях. И будет назначен референдум в этом отношении. И если народ одобрит, у нас будет новая редакция Конституции, внутри которой наша реальность изменится. И в частности, и по деятельности вице-президента, и во многих других частях. Полномочия любого чиновника, оно как-то прописывается в общих чертах Конституции. Потом есть отдельный закон, где это все расписывается, а у нас вот так. И поэтому ни один вице-президент у нас не доработал, потому что выполнять отдельные поручения никто не хочет. И поэтому Алмаз Северянович сказал по поводу этих конституционных изменений. Я думаю, там будут серьезные изменения. Конечно.